Друзья, добрый день. А где здесь запись? Я не вижу. Идет уже. Сегодня 11 июня 2021 года. Сегодня день рождения мой. И сегодня этот день рождения, будут у нас другие дни, когда люди приедут позже. Этот день рождения мы отмечаем как сакральный праздник у камина. И пусть горит камин. И здесь как раз захотела Саша какие-то впечатления свои сказать, подвести итоги какие-то, посмотреть. Я действительно жила среди людей, прошла, как все люди, этот путь большой, длинный, но я все время отличалась от людей тем, что я никогда не изменяла своим определенным принципам, целям, нравственным принципам. И то, что ты, Саша, хотела сказать, скажи. Никак не надо поздравления, эти все слова. Тут много людей звонили, поздравляли, спасибо им всем. Размышления самое главное. Размышления о человеке, о человечности. Потому что, вспоминая и свой путь, и тот путь, который я прохожу рядом с Марией, я вижу, насколько даже в самых простых моментах, как Мария отличается от других людей. Что ты выяснила и благодаря мне, что ты никому из я родных никому не не нужна. Там ни папе, ни маме, никто не позвонит, ни сестре, никто не позвонит. Вроде бы родственников куча, а даже звонка, даже слово сказать, замолвить, не то, что там спросить, как ты вообще живешь, может, тебе нужна помощь, что с тобой происходит. Никто не интересуется, даже не интересуется самыми простыми вещами, а говорить о душе вообще, что в душе человека происходит, это вообще никому не нужно совершенно. И когда я смотрю на Марию, Мария, она самый близкий мне человек из всех людей, которые когда-либо встречались на моем пути, включая родственников, и отца, и мать. Потому что то, как Мария и заботится, и то, что Мария на самом деле, ей не все равно, где я, что я. Я встретила первого человека, которому было не все равно. Потом я стала смотреть и наблюдать за Марией. И Марии вообще не все равно на каждого человека, который она встречает. Это удивительно, и, казалось бы, так должно быть со всеми людьми, которые живут на планете, и им должно быть не все равно друг на друга. Почему наплевать? А Мария — это единственный эталон. Даже встретив Марию, вдруг начинаешь понимать, как нужно жить вообще. И как действительно немножечко быть похожей на Марию, потому что, чтобы тоже быть неравнодушной, чтобы это равнодушие не убивало душу внутри. Знаешь, Саша, я хочу, пройдя длинный путь, и понимаю очень многие вещи, и понимаю, что такое люди, куда они залезли все, и в какой они сидят на букву «З». Я бы очень хотела действительно, чтобы они вышли из этого места. И я правда хотела бы, чтобы люди были похожи немножко на меня. Это правда. Да, потому что для меня нет чужих людей. Для меня все люди свои. Но те именно, кто близко касаются, они уже становятся своими. Но есть совсем уж такие захватчики, да, от которых надо бежать. Но и то я понимаю, что в глубине любого захватчика, который там пытается чего-то, все равно сидит душа где-то, да, может быть несчастная, может быть заброшенная, может быть какая-то забытая. Но я заметила одну вещь: есть люди, которым, если они откликаются, когда ты им звонишь, а когда ты перестаешь звонить, то они как бы исчезают. То есть они даже выключаются и забывают. То есть вообще очень много у людей странных особенностей, которые я не могу понять. Я не могу понять. И твоя жизнь для меня же была непонятна. Я вообще не понимала, как ты жила до этого. Как ты могла жить вот так, как ты жила. Я вообще в удивлении. То есть, что это такое? Это для меня вопросительные знаки. И сейчас, по-моему, ты определилась как-то, Да. уже понимаешь, как надо жить, да? Что такое Я жизнь? сама оборачиваюсь назад и ужасаюсь на свою жизнь, потому что
это настолько дико, и когда я Дико. понимаю, что это именно я так жила, это просто, Так дико, это да? просто, это просто немыслимо, это дико. Ощущение, что меня там напоили какой-то, я не знаю, чем-то жутким напоили, и я была просто не в себе. Знаете, это когда живет человек не в себе. Может, так часть людей живут не в себе. Потому что когда человек в себе, он и адекватный, и он начинает и смотреть по сторонам, он начинает помнить своих друзей, близких людей. Да. Он замечает, Ага. он замечает вообще, ну, как бы вот, где он живет, что он делает. Он отвечает за свои поступки, за свои мысли, за то, чтобы быть просто даже вот человеком и поступать и жить человечно. Ну, чтобы спросить, а что такое человек, большинство людей не смогут даже ответить, потому что они не понимают, что это такое быть человеком. Вот я смотрю, вот очень важно для меня в день рождения вот этот огонь как сакральность, потому что бог Шива, Шиван, он сидел ведь все время на могильниках, где горели костры погребальные, он смотрел на огонь, а потом огонь превращался в белый пепел, да, как волосы на голове у посидевшего человека. А вообще сам огонь – это удивительная вот вещь. Смотрите, он горит, он есть, да, пока есть пища для него. Но вот кончилась пища, и он исчез. Ну вот он же горит, а куда он? От него есть тепло, от него есть свет, от него есть искорки. А куда он уходит? Куда уходит огонь? Чуть-чуть подальше, подвигай немножечко. Куда огонь уходит? Никто не знает, никто не может ответить. Это некая плазма. И вот такая же плазма, она горит в нашей душе. И когда мы умираем, идет трансформация, и мы переходим через эту плазму, мы переходим куда-то в другое измерение, да? Просто переходим. Вот. И вот мы сидим у камина, и вот эти размышления, вот это все, вот хочется говорить самое сокровенное. Я вообще за то, чтобы люди... Я вот все время смотрю, допустим, тут недавно смотрела разные видео разных людей. Вот они рассказывают, что кто-то там уехал на Кипр, я там смотрела, кто-то еще на Мальту, неважно. И вот они говорят, они все фальшивые. Они врут все, потому что они сидят где-то там, вот. На самом деле все, что они говорят, это некое заманивание для того, чтобы зарабатывать деньги. И вот этот капитализм с зарабатыванием денег, когда людей ставят в положение, что они их просто заставляют жить в конкуренции, зарабатывать деньги, не жить, а врать. И вот это бесконечное вранье, оно никуда не приводит. Мне удалось прожить свою жизнь без вранья, просто в честности. И я живу в изобилии. У меня все, что мне необходимо, есть. Я ни с кем не конкурирую. Я не собираюсь участвовать ни в какой конкурентной борьбе. И там, где есть хоть какая-то конкуренция, я сразу оттуда ухожу. Мне там делать нечего. Пусть они друг другу там, пусть их бьет промеж рогов охотничий звериный азарт, но меня там нету. Просто нет и быть не может. Потому что я в другом месте. Вот и я сижу с этим огнем. Вот, и вот мне не нужны там пожелания какие-то, хотя мне сейчас много пожелали. Я постараюсь, всем я написала или сказала, что я постараюсь исполнить все то, что мне люди пожелали. Спасибо огромное. Ну, конечно, самое главное для меня это сокровенные мысли, которыми так мало у людей. Сакральное, сокровенное – это одно и то же. Вот, которых так мало. И люди вообще стараются не задумываться. Они вообще не рождают эти сакральные мысли. Вот, и мне кажется, Саша, что благодаря вот жизни рядом со мной у тебя появились хотя бы размышления, да, такие о смысле жизни, о том, зачем, что, к чему, да. Раньше этого, как ты жила, непонятно. То есть мне непонятно. Я жила, кстати говоря, многие живут люди, как и я, рефлексируя. То есть есть некий раздражитель, ну, и они, да, кто-то, какие-то вот модные направления, о которых говорят. И или человек, кто-то говорит, да? Или кто-то говорит. И человек поддается общей какой-то волне.
информационный или там еще какой-то. Ну И да. начинает просто рефлексировать. Вот и все. В одном размышляя. в этом ключе, да? Он начинает вдруг говорить, вот тот, кто ходит в какую-то там религию, я не буду говорить конкретно, да, Да, не надо. вот, в коем случае. он начинает говорить то, что слышит там в этом сообществе. Если он входит, неважно, там религиозное сообщество или другое, он начинает колебаться и говорить словами не своими, мыслями не своими. Он просто колеблется в этой волне и становится частью какого-то чужого абсолютно процесса, а его самого нет. Так вот, ты единственный человек, рядом с которым ты просто вот так вот как бы выхватываешь человека и обращаешь его на самого себя. Кто ты есть? А с кем я говорю? Потому что люди разговаривают, обычно не люди разговаривают, а эгрегоры между собой А разговаривают. я не могу это слышать. Чужие когда, мысли да. друг с другом разговаривают. Одна новостная лента говорит с другой новостной лентой. Ну не бред Да. ли? Бред. А людей при этом где? Люди где? Нет людей. Нет людей. А ты останавливаешь вот Этот бред. эту рефлексию, на самом деле рефлексию, потому что человек это не рождает, он просто как приемник начинает повторять, как попугай. Попугай то, что повторяет, он не разумеет то, что повторяет, он рефлексирует. А потом еще, как бы, извиняюсь, смешаюсь. Мгм. Люди, живя рефлексией и внешним, Мгм. они говорят о внешнем, то есть они себя любят в этом эгрегоре, в этой религии, себя любят, они это в себе. И поэтому это не является их кровью, не является их плотью. И поэтому они как бы есть, но их нет, вообще нет, они отсутствуют. И поэтому общаться с такими людьми мне скучно, потому что это пустота. Просто ничего нет. Просто рефлексия. Вон волны ловишь по приемнику, да, вот одну волну поймал, другую. Вот. И так трудно найти, призвать человека, посадить его и вытащить из него вот эти его мысли, его душу, чтобы разговаривать душа с душой, говорит, да? Ага. Как звезда звездой, душа с душой. Его какую-то индивидуальность, да? Вот, Ну, конечно. Его личность, Каждый что ли, человек хотя же бы. есть в нем это все, Мгм. кусочек души. А этого нет, потому что столько изобретено во внешнем мире всего такого, что привлекает, что заманивает, что просто человек забывается, и он начинает подражать тому, этому, пятому, десятому, и жить по чужим каким-то рамкам, которые кто-то другой придумал. И терять себя при этом. Вот единственное, что вода и огонь, говорят, да, можно бесконечно смотреть на огонь. Горит у нас в камине огонь, да? Вот бесконечно смотреть на него, и не надоедает, и вот появляется размышление. То есть на самом деле пробуждение внутреннего огня твоего, вот через этот огонь печи, я думаю, что вот это и есть огонь Шивы, да? Мгм. Который горит внутри. Это плазма. Это Трансформация. плазма. Трансформация. Да. Так протянешь руку, попробуешь, вот он огонь. Вот дерево берешь, ты чувствуешь, да, дерево. Огонь берешь, а он тебя жжет, но ты его ты его не сможешь ни поймать, ни словить. Да, да. Он приходит, он просто забирает, да, как некое божество, как нечто потустороннее. Он приходит, берет, этот предмет исчезает, оставляя только после себя горстку пепла. И ты не схватишь его, ты его ничего не сделаешь с ним. Ты просто его наблюдаешь как чудо, и все. Он не подвластен, Да, как поэтому Шива. тела лучше сжигать, потому Да. что они, конечно же, тогда переходят сразу, освобождаются и переходят в другой мир. А когда хоронят, то еще вот очень долго часть сознания остается в земле, и люди мучаются после смерти. А это сразу освобождение. Вот вообще просто. Я считаю, что вот такой огонь, это тоже это божество, это Агния, да? Да. Божество, которое вот так вот убирает, все берет. Какой красивый, какой замечательный. Бесконечно можно смотреть. Да. И вот у нас такие дрова, которые были не нужны, да, развалили мы там нехорошее место. И вот они сырые, они плохие, но огонь принимает всех. Он не выбирает, я буду только вот это сжигать хорошее. Нет, он берет все подряд. Мгм. И не различает. смотрит на тебя, не смотрит, плохой ты или хороший. Он тебя просто поглощает. Но момент поглощения огнем, это же не просто он поглотил тебя и все. Нет.
Это он тебя перевел куда-то. Поводырь бессмертия. Огонь — это поводырь бессмертия. Он переводит тебя в какой-то другой мир, в другое пространство. Боже милостивый, как это вообще невероятно. Я тут, кстати, вспомнила Вилли Мельникова, да? Тут я включила что-то там интернет, и какая-то передача, и там сказали, что вот воевал солдат и умер. И потом через какое-то время вот он воскрес. Он воскрес в этой жизни. И оказалось, что вот он знает древние языки. И вот этот Вилли Мельников был в нашей студии, да, мы с ним дружили. И он ушел из этой жизни. Он ушел в другой мир, куда нам доступа нет. Нам, земным людям, туда нет доступа. Но когда, вот как в Индии, да, все сжигают, трупы сжигают, то огонь переводит каждую клетку нашего тела, физического, материального, в другой какой-то план. Как он это делает? Это загадка. Этого пока никто, вот кто скажет, как огонь переводит нас в другое пространство, и кем мы становимся там? Чем становятся там эти палочки? Может, они снова превращаются в какой-то лес? Да. Какой-то лес, какое-то дерево. Что-то, Саш, есть у тебя еще желание сказать? Скажи. Я смотрю, что у меня огонь ассоциируется с душой. И ведь если посмотреть, огонь не бывает некрасивым, да? Вот всякое бывает некрасивое, да? Говорят, даже красиво, вот некрасивый. красивый, некрасивый. Вот огонь, что бы ты ни поджег, что бы ни горело, он не может быть некрасивый. Неважно, что горит в нем. А он, это такая красота, на которую ты смотришь, не насмотришься, глядишь, не наглядишься. Ну да. И он превращает даже самое уродливое, забирая, да, он облекает это все в какую-то красоту, да, и ты смотришь на эту феерию, на это, вот действительно на огонь смотришь там. Я так подумала, что душа тоже, она может преобразовать, если она выходит, она преобразует даже самое уродливое тело, она преобразует все. Ведь душа, она преобразует, она вечна, она такая, ее не словишь, как огонь. Но она все-таки действительно, вот какая мысль-то у меня была, что, глядя на огонь, у меня пришел такой образ, что физический план должен быть пищей для души, чтобы душа питалась этим всем, а не наоборот, чтобы как бы душу использовали и как бы пытались ее словить для того, чтобы как-то рукотворить в физическом плане. Этого быть Саша, не вот должно. я для тебя душа или что? Да. Душа. И душа, и дух, притом такие большие. Ты как огонь, Мария, даже знаешь, когда ты меня ловишь на чем-то совершенно таком, скажем, таком плохом, дисгармоничном, и указываешь мне на это, я чувствую такое ощущение, что я гореть начинаю. Гореть, да? Да, я гореть, и мне больно, мне страшно, мне хочется куда-то убежать, вот, потому что, ну, это очищение, и когда ты проходишь вот эту вот экзекуцию Марии, когда она разбирает по косточкам, а ведь действительно, ведь огонь ничего не оставляет, горстку пепла, но там ничего не остается, он все прямо вот подчистую. То есть я как этот огонь, ты как огонь, ты все подчистую так разбираешь, что думаешь, ну хотя бы вот это вот не надо трогать, не надо, ну вот это тронул внутри, ну это не трогай. Нет, Мария докопается до самых глубин. А почему нельзя трогать, как ты считаешь? А потому что очень болезненно, потому что настолько болезненно внутри, когда ты вдруг видишь правду внутри себя, это правда, и это правда уродливо. Это правда, которая ранит на самом деле внутри самого себя. То есть ты понимаешь, что это не так, неправильно, что это неправильно, это так болезненно. Но без этой боли нельзя. Нельзя изменить себя, не пройдя через эту боль, не пройдя через правду. Если прятать в себе какие-то изъяны,
они никуда не уйдут, они так и вот будут, вот как тела похороненные, да, вот там все равно Да. эти кости остаются, все равно там что-то остается, и оно может разлагаться веками, ну не то, что веками, да, допустим, если человек там питался, скажем так, уже современный, да, всякими пластиковыми продуктами, он вообще будет разлагаться, наверное, больше сотни лет, а огонь, вот ты вот бросишь это вот тело, допустим, или тот же самый пластик, который в земле самостоятельно разлагается там 200 лет, да, и не может разложиться. А огонь моментально это все пожжет, и просто моментально раз этого нет. Ну, за исключением металла, конечно. Металл, он просто... Саш, знаешь, что мне просто интересно? Вот свой день рождения опять думаю. Я прошла такой большой жизненный путь рядом с людьми. И эти люди устроены, для меня были странными, да? Я удивлялась все время, как они устроены, почему я так отличаюсь. Вот. А смысл-то отличия только в одном. В том, что на самом деле у меня как-то с детства отсутствовали какие-то порочные явления, то есть пороки. Я поняла, что один порок, или грех назовем, приводит за собой все остальные. Да. Просто. И люди страдают, а они страдают пороками, жадность, например, или там вот распущенность. И я не знаю, с чем это связано. Я до сих пор не могу определить, почему женщина становится распущенной, например. Или, например, жадность. Я поняла, что жадность, алчность, она связана с тем, что человек, видимо, теряет свою душу, свой внутренний мир, вот этот огонь в нем гаснет, и в нем остается только одно тело. И когда остается только тело, которое движется по каким-то законам там своим, да, тогда в нем возникает куча всяких пороков. Вот многие пытаются там говорить о духовности, все, а на самом деле это все прикрышка, это такая шторочка. Вот, и это все вовне, а внутри-то ничего нет. Очень важно вот это раскрыть, что-то, огонь-то он находится внутри. Все пожирающий, все поедающий огонь. Кстати, где-то в Библии пишется, да, он и есть совесть. Пишется, что Бог это все поедающий огонь. Вот такой же. Вот это и есть Бог. Потому что он все сжигает, все плохое выжигает. Вот, и так как я как бы про себя мало что знала, потом стала узнавать только в контрасте с людьми, я понимаю, что здесь я вот так не поступлю. А ты сказала, что чтобы правильно поступать, нужно... А как бы поступила Мария, да? Да, задавать да. себе вопрос. А как она поступила? Как бы вот да, вот потому что я не видела свою жизнь подобных Марии, потому что таких, вот даже чисто по-человечески, таких неравнодушных, которые обязательно протянут руку помощи, в ущерб себе помогут другому человеку. Я таких не встречала. Люди помогают, когда это не в ущерб им, когда они просто могут поделиться тем, что лишнее. Даже просто вот, да, у меня это есть, мне это не надо, я тебе отдам. Ну а Марии совершенно по-другому. Марии, может быть, это очень надо, но она видит другого человека, она отдаст просто потому, что она чувствует его, и она отдает это в ущерб себе. Я таких не встречала. Я читала о каких-то вещах таких вот в ущерб себе, но это как сказать, как фантастические книги. Я не встречала таких людей никогда. И вот Мария, она несет в себе здесь, на земле, совершенно другой камертон. И сколько лет на земле ты живешь, именно не изменяя себе вот этому внутреннему камертону, который совершенно отличается от того, что здесь есть. Сколько мы с тобой уже вместе? Вместе... Плотно с 2009 года, с начала 2009, это получается 12 да, ну, 12-й год, на самом деле, 12-й, наверное, год, да. 11 лет, 11, ну, с половиной, 11,5 лет. И смотри, 12 лет там, да. Или 11,5. В какие-то моменты понятно, что было не вмоготу со мной, да. И все такое, но в конце концов все равно ты как бы перемалываешь и понимаешь, что это на пользу тебе. Да? Да. А более того, знаешь, что самое болезненное? Да. Если мой порок увидит кто-то другой порочный, это не так больно. Но если ты такой чистый человек, увидишь мою грязь, вот это просто нестерпимо на самом деле. Нестерпимо. Нестерпимо, да? Когда чистый, светлый человек
видит внутреннюю грязь другого человека, это так стыдно, это стыдно, это ничего не сказать. Это просто порой нестерпимо. Поэтому люди и многие убегают, потому Да. что они прячут свои пороки. Да, потому Бегут. что чтобы твой глаз и твой взор Не той, которая совсем не такая, которая вот другой кто-то увидит, сказать, ну, ведь и у тебя было, и у меня было, ну ты понимаешь, ну я понимаю, да, ну вот такая жизнь, ну вот такие мы. Потому что по-другому на земле не получается, все мы такие. А вдруг раз, Мария, они все такие. И вот это камень преткновения, да, это вот тот, кто доказывает своей жизнью, что в этих условиях можно жить иначе. Можно не нарушать божественные законы, и можно не предавать свою душу. И это возможно, и это Хотя реально. можно при этом совершать ошибки. Да, это все понятно. Это не важно, да? но душу свою не предавать. Мгм. Не предавать Бога в себе. Вот ты доказываешь это. Ведь я не знаю ни одного человека, который не предал бы Бога в себе, внутри себя. Вот. А я просто не знаю, может, есть такие действительно. Ну, я думаю, что, может быть, там цветы какие-то были. Но я не знаю, я лично знакома только с тобой, правда. Ну почему только со мной? Ты знакома с огромным количеством людей, которые вокруг меня. Которые ни разу не предали свою душу. Ни разу. Я Ни разу не могу предали сказать. свою душу. Я думаю, что почти все предавали. Вот. Я просто я понимаю, что многие рисуют и скрывают тот момент, когда они предали себя, предали свою душу, предали Бога внутри себя. И они... Это вот то самое, что тщательно зарывается и скрывается. Но самое интересное, что рядом с тобой эти люди, то, что сами скрывают, они сами тебе обо всем рассказывают. Ну да. Вот не хотят, а все рассказывают. А Потому ты что знаешь, Саш, почему я не удивительно. предала свою душу? Только благодаря моему отцу. Я хочу еще раз просто подчеркнуть, что сегодняшний день, он не просто день там важный, а он сверхважный, потому что я осталась такой только потому, что у меня был такой отец Авдей. Это мой отец. Благодаря ему он посадил во мне это зерно. Вот это зернышко духовности, высокой и настоящей, без всяких бла-бла, без этих духовных налетов, без всего этого фуфла, да? Он посадил истинное зерно. И это зерно, зерно совести, оно осталось, потому что я все время боялась предать своего отца. Почему я не... Потому что я боялась его предать. И я тоже все время думала, а вот как бы на это посмотрел отец. Как бы он... Ой, нет, он так бы не одобрил. И поэтому он ведь для меня остался молодым, прекрасным человеком, который вот... Как это сказать? Который сказал мне какие-то вещи и ушел из жизни. И его возраст остался вечно молодым, да? Он ушел в бессмертие, оттуда из бессмертия я до сих пор на него ориентируюсь, и это меня спасает. Когда говорили, ну вот Бог, а что, где Бог, как его увидишь? Он есть везде, вот в этом огне, но можно спросить у огня, можно спросить у воздуха. Некоторые ходят там искать Бога в церкви, в иконах нарисованных, вот у меня их тоже много, а что толку? Должен быть живой пример. Да. И живым примером у меня был отец. А я являюсь живым примером, например, для тебя, да, и для тех людей, кто меня знает. Все, что могу сказать. Что важнее всего на свете живой пример. И вот таким примером был мой отец. Вот поэтому всегда моя вся жизнь посвящена ему, его учению, тому, что он сказал. И все. Поэтому я и осталась такой. А так бы, наверное, стала как все. Не знаю. Мне кажется, что нет. Мне кажется, знаю, Саша, я не знаю. Ну вот, наверное, на этой ноте мы закончим, да? И я хочу сказать, что до свидания, друзья, и ты тоже. До свидания. Мы с вами были Александра Гусева, Мария Карпинская, 11 июня. Я думаю, что мы еще сделаем передачи с друзьями моими. Всего доброго. До свидания.